Здравствуйте, ребята и уважаемые родители! Отгадайте, пожалуйста, загадку. Она приходит с ласкою и со своею сказкою. Волшебной палочкой взмахнет, в лесу подснежник расцветет. Когда это бывает? Правильно, ребята, это весной бывает. Весной набухают почки, пробивается травка, появляются первые цветы. Животные просыпаются, прилетают птицы, и весной природа пробуждается ото сна. Ребята, я предлагаю вам сегодня отправиться в путешествие в весенний лес и узнать, какие же птицы уже вернулись из теплых стран. А для того, чтобы попасть в лес, надо произнести волшебные слова. Вокруг себя покружись и в весеннем лесу очутись. Птицы поют о том, в каких странах они побывали, как долг и труден был их путь домой, как соскучились и рады встрече с нами. Всех этих птиц можно назвать одним словом – перелетные птицы. Первыми возвращаются на родину грачи. Не зря грачей называют вестниками весны. Потом прилетают скворцы, жаворонки, утки и лебеди. Позже появляются кукушки, стрижи, ласточки и другие перелетные птицы. Птицы совершают очень большое путешествие, чтобы вернуться домой. Предлагаю я вам сейчас, ребята, поиграть в игру. Игра называется «Не зевай». Я называю птиц. Если это перелетные птицы, вы должны хлопнуть в ладоши. А если зимующие, то молчать. Ворона, грач, синица, ласточка, воробей, соловей, жаворонок, лебедь, голубь, журавль. Птицы вьют новые гнездышки или чинят старые с помощью веточек и прутиков. Ведь многие птицы оставили свои гнезда здесь, когда улетали на юг. А сейчас я предлагаю вам самим сделать для птичек гнезда. А сейчас я предлагаю вам самим сделать для птичек гнездо. Для этого нам понадобится гофрированная бумага, универсальный материал для рукоделия и творчества. Из нее можно сделать огромное количество разнообразных поделок. Степлер, ножницы. Приступаем к работе. Сгибаем прямоугольник коричневого цвета пополам. И нарезаем мелкой соломкой по сгибу, не доходя 5-7 мм до края. Разворачиваем и складываем по длинной стороне пополам. Потом еще раз пополам. И еще раз пополам.
Берем за концы и перекручиваем. Одной рукой, вторую держим. Накладываем концы друг на друга, выравниваем и закрепляем скотчем, клеем или степлером. Приминаем гнездо, придавая ему форму. Можно отодвинуть переднюю часть и внутри гнезда вложить и закрепить птичку. Вот и готово наше гнездышко. Нравится оно вам, ребята? Не зря говорят, что дерево ценить по плодам, а человека по делам. Тяжело было трудиться? Но вы старались, ведь терпение и труд все перетрут. Как вы думаете, кому легче свить гнездо, птице или вам? Конечно, вам. У вас все материалы рядом. А птице приходится отыскивать необходимые материалы, иногда улетая далеко от гнезда. Она вьет гнездо одна, очень долго, с раннего утра до позднего вечера. Много сил она вкладывает в это дело. Мы должны уважать их труд. Ребята, вам понравилось занятие? До свидания, до новых встреч!